Война на Востоке до сегодня ежедневно забирает жизни. Тысячи перечеркнутых судеб. Сотни разрушенных домов. Преступления без срока давности. Кто понесет за это ответственность? Да и понесет ли вообще? На днях генеральный прокурор наконец официально огласил доказательства, собранные управляемым им ведомством о прямой причастности российских генералов и советников Владимира Путина к войне на территории Украины. Смотрите только сегодня. Украина обвиняет. Для всех 18 высокопосадовцев Российской Федерации пропоную, я генеральный прокурор Украины, прибыть в независимую Украину. Кто эти военные Путина? Неужели среди них есть командующие с украинскими корнями? Ставим вопрос ребром. Накажут ли российских генералов за войну в Украине? Когда украинцы увидят трибунал и правда ли, что кремлевские прихвостни потянут с собой за решетку украинских правителей? В гагу попадут и наши нынешние руководители. Поможет ли поднять имидж Украины во всем мире юридическая борьба с российскими генералами? И как этим уже сегодня воспользовались послы Украины за рубежом? Эксклюзивное интервью с послом по особым поручениям. Это был абсолютно правильный крок и сигнал очень четкий. Все злочинцы будут рано или поздно покарать. Военные тайны из прослушки первых лиц России. Стало известно, кто отдавал приказ отобрать Крым Аксенову и что было важно в обмане крымчан во время тотальной фальсификации референдума на полуострове. Многие просто за слова в составе Украины не проголосуют. Да -да. Эксклюзив секретных материалов. Только мы заглянули за неприступные двери военной прокуратуры, чтобы увидеть тысячи криминальных дел о российской агрессии. Мы покажем, Попал ли лично Путин под прицел украинского следствия? Кто, а главное как, управлял и учил диверсантов в Одессе, Харькове, Запорожье? Впервые секретная военная правда доступна каждому на больших экранах. Только сегодня и только сейчас. Не переключайте. Сухо подсчитывая подготовленный текст с бумажки, Юрий Луценко несколько дней назад заявляет сенсационные вещи. Шановные коллеги, Главная військова прокуратура Генеральной прокуратуры Украины продолжает притягивать до криминальной ответственности представники влады Российской Федерации. Многие в зале недоумевают, неужели это и есть та самая перемога? Или же только очередная сухая отчетность перед народом к 25-му дню независимости? Усіх підозрюваних оголошено в державний розшук готуються клопотання до суду про надання дозволу на їх затримання з метою доставки в суд для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. 18 російським чиновникам вищого ешелона, серед яких десяток генералов, советник Путіна і целий міністр оборони РФ оглашають подозрення в організації гібридної війни на востокі України. Среди обвиняемых, к примеру, первый заместитель министра обороны РФ генерал-армии Валерий Герасимов, заместитель министра обороны РФ генерал-армии Дмитрий Булгаков и Николай Панков, первый заместитель начальника генерального штаба ВСРФ генерал-полковник Николай Богдановский. Юрій Луценко, кажеться в шутку завершить прес-конференцію приглашенням російських фігурантів кримінального дела в Україну. Тоді дело виїзкове, где бы или на ком остановить згляд в при залі, Но кругом лишь украинские СМИ. для усіх 18 високопосадовців Російської Федерації пропоную як генеральний прокурор України прибути в незалежну Україну, місто Київ, вулицька Різницька, Перекладаю на доступну мову Різницька. Почему для подготовки этого заявления нашим органам нужно было два с половиной года? В чем сложность работы против России? Самое интересное дальше. То, что уместилось у Юрия Витальевича в маленькую папку, в оригинале и полном объеме, не вмещается в трехуровневых шкафах у прокуроров, расследующих причастность России к войне на Востоке. В этих папках э, выставки экспертов, в цих папках могут знаходитись протоколы допытов свитки, в цих папках... Певні документи витребувані процесуальним шляхом, як слідчими, так і прокурорами. Оце це всі чи є ще десь ту безпосередньо. Їх би як вже повідомлялось майже 800 тумів. В кожному кабінеті в кожного слідчого, в кожного прокурора знаходиться не менше обсяг ніж тут. Максим актуальний, як нікайда фамілій Крим, начальник процесуального контроля воєнної прокуратури України. На мою думку. Прийде час ці злочини не мають часу давності, і під час розгляду міжнародним кримінальним судом ми маємо мати безпосереднє рішення національних судів, якими ми засуджуємо діяльність певних службових осіб до причетних до ведення цієї війни. А вопрос зрителя. А коли ж пред'являть подозріння самому Владимиру Путіну Дмитрию Медведєву, не стесняясь, адресуємо його Максиму до президента Путіна або Медведєва. Но вместо конкретного ответа – расплывчатые формулировки. у разі отримання наявних наявних безпасбеззаперечних доказів щодо причетності тієї чи іншої особи прокурорам разом із слідчим неодмінно складається повідомлення про підозру. До ти, доки немає повідомлення про підозру, докази можуть бути, але наразі вони можуть бути недостатніми. В другому кінці коридора кабінет начальника і Максима і управління главної воєнної прокуратури Юрія Рудя. В штате управления 18 следчих и 8 прокуроров. Всего 26 человек уже год неустанно собирают доказательства агрессии представителей власти Российской Федерации и ее вооруженных сил против Украины. Ой. К примеру, среди улик сбитый беспилотник марки «Форпост», круживший на восточном небосклоне Украины. Изготавливаются компоненты летательного аппарата в Израиле, но собирают эту технику на Уральском заводе гражданской авиации. Или вот еще реактивная система БМ-21 «Град», захваченная возле Доброполья. Украинским военным прокурорам удалось установить даже точное происхождение этой установки. Принадлежала она 18-й мотострелковой бригаде Южного военного округа Вооруженных сил РФ. Именно из таких установок полили в сторону украинских военных. А еще советские танки, бронетранспортеры, КАМАЗы, на которых установлены аккумуляторы из Курска, вплоть до самых обыкновенных полевых кухонь. Все, как утверждается в докладе, имеет российский след. В общем, вещдока введения России агрессивной войны на территории Украины, хвалится в прокуратуре, имеется более 100 тысяч. А вообще вот этот русский танк. Армия России и доказательства собраны силами тех-таки 26 человек, много или мало этих людей, вопрос риторический, за год существования ведомства, которым руководит Юрий Рудь, уже 57 преступников проходят по криминальным делам в судах. 57 Усип, 39 Усип, все граждане Российской Федерации. В том числе 31 особа и вискослужбовцы, Збройних сил Российской Федерации. Вот только осудить до лишения свободы, а значит на все сто процентов вменить какую-нибудь вину удалось меньшему количеству людей. 16 лет уже засуджено до покарания уголовки, воли на разные сроки, в том числе 6 граждан Российской Федерации на строки до 11 до 15 лет. В данном случае речь идет о, можно сказать, рядовых гражданах и России, и Украины, боевиках, информаторах и корректировщиках. Но смогут ли прокуроры продемонстрировать подобный эффективный результат, но уже с целым советником Путина, генералами и даже министром обороны РФ? Желание есть и даже конкретный план, утверждает Юрий Рудь. Объявление военных преступников в розыск на днях – это первый шаг на пути в украинский или международный суд. Погрошение в международный розыск, инициирование у якщо если на будущем міжнародний международный ми мы з екстрадиційними западными до Российской Федерации. Хоть и доказательств на первый взгляд кажется много, практикующий юрист Борис Захаров сын известного диссидента Евгения Захарова не спешит радоваться этому, ведь на практике постоянно сталкивается с бездеятельностью тех, кто должен фиксировать доказательства военной агрессии со стороны России. Были мы подаемо э, скарги наших клиентов до Европейского суда по правам Навіть якщо зрозуміло, що Росія винна там в руйнуванні майна, що це зробили бойовики, так? ми одночасно подаємо проти Росії і проти України скаргу. Чому? Тому що Україна злочинно без у зборі доказів. Зруйнували житло, вони це не фіксують, не виїжджають на місце. не собирают, не делают экспертизу, звідки прилетела ракета. Ничего. Борис утверждает, что в любом случае необходимо собирать доказательства. И хоть пока и безрезультатно, но объявлять в розыск всех причастных к войне. От рядовых боевиков до командующих. Нужно преследовать преступников. Даже если они будут наказаны в десятилетней перспективе. А суд через десятки лет возможен, ведь даже спустя 70 лет в Европе идут суды над немецкими фашистами, которые во время Второй мировой думали, что останутся безнаказанными. Руинс обвиняет в убийстве бойца голландского сопротивления в сентябре 1944 года. Справедливость рано или поздно должна победить и на украинской земле, но сначала надо ратифицировать так называемый римский статут. А это позволит перейти, грубо говоря, из плоскости популистской в плоскость юридическую. Ряд военных преступлений не подпадают под э, украинское уголовное право. Поэтому нам также нужно ратифицировать. Но ратифицировав римский статут, не стоит забывать, что Фемида слепая. И под суд могут попасть и украинские чиновники, генералы или военные, например, уверен Кирилл Куликов, экс-нардеп Украины. Почему парламент этого не делает? Парламент этого не делает, потому что нынешние наши руководители боятся, что кроме там всяких Захарченков, Моторол и прочей гадости, которые существует, Гагу попадут и наши нынешние руководители. И поэтому они, в общем-то, и не принимают римский устав. В России на список Луценко отреагировали, можно сказать, сухо, ограничившись несколькими статьями в популярных изданиях. И неудивительно, ведь еще год назад Россия первая обвинила и украинского министра обороны, начальника генштаба, командира сухопутных войск и многих других военных по аналогичным статьям, которые озвучивал Луценко. Обе страны понимают, что э, эти вопросы на территориях этих стран вряд ли будут решаться. Они будут решаться в международном трибунале. И не сейчас. И вероятнее всего в период этот, э, когда эти вопросы и, и судьба этих граждан будет рассматриваться, это будет после смены власти. Поэтому обе страны зашли в долгосрочную перспективу. Поэтому возникает очень большой вопрос по поводу заявлений генпрокурора. Привлечь к ответственности чиновников другой страны это кажется сказкой. В международный розыск не могут обвинить какого-то Захарченко с гиви, а это граждане Украины. Что же говорить о целых министрах и чиновниках других государств? Это Лаврентий Царук. Он имеет адвокатский опыт в делах международного масштаба. Практикующий юрист более 10 лет считает, что верить в доведение до суда и в вынесение приговора в делах высокопоставленных чиновников РФ в данном случае невозможно. Потому что международное законодательство, это и устав ООН, это и европейские конвенции о взаимной помощи в уголовных делах, они запрещают вмешиваться в дела военного и политического толка, вооруженных конфликтов. Да и более того, если и заочно осужденные представители РФ начнут подавать иски в суд по правам человека, существует немалая вероятность, что обвинение украинской стороны окажется попросту пустышкой. Европейский суд по правам человека более считает, что заочное осуждение, оно в принципе возможно, но для не очень больших проступков, для не очень больших преступлений. Ну, скажем, там какая-нибудь бытовая кража в магазине. Однако, надо сказать, что в Европейском суде по правам человека дел такого калибра еще не было. И калибр действительно крупный. Вот эти не показанные телефонные разговоры и есть одним из подтверждений тайных махинаций по разрушению целостности Украины. Представил их господин Луценко. Начнем с Одессы. Алло, алло, Сергей Здравствуйте. Сергей Юрьевич. Добрый день. Я из Одессы. У нас вы, есть люди, которые готовы, в принципе, действовать. Но нам нужны какие-то конкретные, четкие, понятные, понятные рекомендации. На одном конце провода неизвестный Денис, на другом широкоизвестный Сергей Глазьев, советник президента РФ. Будет ли у нас гарантия, что завтра не приедет сюда в Киева пару автобусов и не... Значит, я могу сказать следующее. Во-первых, у нас сейчас Совет Федерации голосует, уже проголосовал указ президента об использовании. Знаем, знаем. Знаете, да? Поэтому это очень серьезно и вас поддержит, не волнуйтесь. Понял. Значит, второе. Нам очень важно, чтобы были обращения людей к Путину. Массовое обращение непосредственно к нему с просьбой защитить к России, значит, и так далее. Третье. Это обращение у вас уже есть на митинге. Да, значит, третий момент. Нам очень важно решение об совету. Подобное в голове не укладывается. Как лишь с помощью телефонных разговоров люди могут вывести из равновесия регионы, области и даже целую страну. И это не вымысел. Вот что происходило сразу же после подобных телефонных разговоров. Фейк -сетей! Фейк -сетей! Неизвестный в Балаклаве пугает вымышленным будущим одесситов. И сегодня, спустя каких-то два года, его слова звучат так, словно там под маской сумасшедший. Подобное желание дестабилизировать регионы ощутил Харьков и вновь-таки не без участия советника президента России. Меня зовут Тамара, я звоню с Харькова Сергея Юрьевича от Жилина Евгения Владимировича Плота. Там у них был разговор определенный и как бы нужно получить ответ по Харькову. Спросите, пожалуйста. Вот разговоры, подтверждающие, что группировка Плот с ее руководителем Евгением Жилиным продалась с условием разжечь конфликт поближе к центру Украины. Алло. Алло, здравствуйте. здравствуйте. А, Сергей Ильич, у меня зовут Тамара, я Рожлина Евгений Владимировича с Харькова mm -hmm. Сопровода. А, да, по поводу смерти на людей. Мы кидали ее. Я, в я да я э, ваши координаты там людей, которые в том числе его, ну его точнее координаты, отдал тем, кто нас занимается. Вот так И что него они до вас должны выходить. Да. Ну, на него будут выходить, да. И вот что случилось после телефонных разговоров. точно так же посредством телефонных звонков, перечисления нужных сумм на карточке, вели работу и по одурманиванию крымчан. Вот эпизод телефонного разговора с государственным предателем Аксеновым. Сегодня он глава оккупированного правительства полуострова. Некоторые соображения. Да, да. Значит, ну, первое, мне кажется, что вопросы по референдуму сформулирован неудачно. Мы их, э, думаем а как их поставить так, чтобы они были однозначно понятны людям? Потому что многие просто на да, слова в составе Украины не проголосуют. Нет, а, в составе и учебно... Украины не, не собираются, то есть как бы голоса, они сегодня мы и не ожидаем, что за Украину проголосуют. Просто там же коллеги работают тут, высадили же там групп 5, то есть как бы на ну, ваших соотечественников, там с разных организаций, которые привезли в том числе и готовые материалы, согласованные как бы с Госдумой. В оккупации Крыма также помогали еще ряд российских чиновников, среди которых Сергей Шойгу, министр обороны, глава ФСБ Александр Бортников, глава администрации президента Иванова и многие другие. Но именно об этих отдельно вспоминает и сам Владимир Путин. Я всем моим коллегам, а их было четверо, сказал, ситуация развернулась таким образом на Украине, что мы вынуждены начать работу Ответственным за наглую оккупацию назначают Сергея Шойгу, исполнитель непосредственно в Крыму Белавинцев. Если когда-то Путин увиливал от вопросов журналистов о том, есть ли частичка России на суверенной земле Украины... Вежливые люди в камуфляже и масках с автоматами на животе спустя два года в документальных фильмах гордо бьет себя в груди, мол, да, это мы цинично и скрываясь работали над оккупацией полуострова. Все операции, связанные по освобождению Крыма, по большому счету, командовал человек, который сейчас занимает должность словноочного представителя президента по Крымскому федеральному округу. Это Олег Белавенцев. И неспроста в списке Луценко подозреваемых генералов России десятки, там же и министр обороны. Все они так или иначе засветились в разжигании конфликта. И что же так тянет исполнять преступные приказы этих людей? Правильно, жажда денег. Всего лишь год назад РБК опубликовали фотоснимки дома министра обороны России Сергея Шойгу и документы на этот дом, где сказано, что он обходится в больше, чем трехлетний доход всей семьи Шойгу. Дом оформлен в лучших коррумпированных традициях на 18-летнюю дочь. А достроенный дом оформлен на свояченицу. В список Луценко попали почти все ключевые военные игроки и конфликта на Востоке и Крыма, из которых двое, к слову, имеют украинские корни. Но как бы долго не приходилось работать над уликами, и чего бы это ни стоило в будущем чиновникам, уже сегодня послы со всех стран могут пользоваться проделанной работой Генеральной прокуратуры в интересах Украины. Сигнал очень четкий. Все злочинцы будут рано или поздно покараны. Украина доведет свою справу до победного конца. Это Дмитрий Кулеба, постоянный представитель Украины при Совете Европы. Эксклюзивно зрителям секретных материалов рассказывает, как уже используют в інтересах країни. Дуже важливо якимось резонансними кроками постійно нагадувати про проблеми, які є. Це був дійсно резонансний крок, він вивів це питання на перші шпальди е, українських змі, там, російських змі, його помітили за кордоном. в этом плане, информационном, это тоже было правильно Главное, говорит посол, оглядываясь и на свой юридический опыт, не останавливаться, а продолжать усердно работать. И получится ли не только созывать пресс-конференции, а и действительно привлечь кого-нибудь к уголовной ответственности за смерть и страдания украинцев мирных и военных, пока это большой вопрос.